Растай, без тебя все бессмысленно, ты моя громкость. Мой драйв, без тебя я хриплю полустохшей колонкой. Раздрай в моих мыслях, и кажется, это мой плинтус. Дай мне шанс все исправить и не обнулиться. Тихо так тикают стрелки предателей. Смотрят без жалости, им наплевать. Эй, полуздохшая колонка, хватит хрипеть. Стулья сами на стол не запрыгнут. Простите. Да, сейчас. Ребят, привет. Я сегодня стартую на Тавриду. Я буду участвовать в кастинге в шоу «Залетай в тренды». Подержите за меня кулачки, хорошо? А ты вот так вот первый раз уезжаешь от меня без меня. Так. Не стоит переживать? Нет, не стоит. Я же тебе говорил, я это очень не люблю. Помнишь? Полное доверие, никакого контроля и никакой... Тупой ревности. Тупой ревности. А включи еще раз свой трек. Маш, так не работает, это же радио. Пожалуйста, включи. Не так, это должно быть. Вау! Вау! Твой трек взяли на радио. Твой трек взяли на радио. Ты моя звезда. Да ты всегда был для меня звездой. Оставишь мне свою толстовку? Я буду ее носить, когда соскучусь. Это мой первый мерч. Мне 19 лет. Но он, правда, ужасный. Все прошлое. Ладно, бери. Фу. Фу. Еще одно фу, и будешь сама платить за свой кофе. Очень красивая толстовка. А Илюша такую же с твоей фоткой носит? Очень смешно. Извините, здрасте. Вультерфлей. Не замечая, кто тут рели супер джуси. Соня ультрафлай, на бумаг все в курсе. Нет, мы просто похожи. Господи, как ты же не уж забыл, тут 5 лет прошло. Глер, он первый раз уезжает так надолго. Соня, ты себя слышишь? 3 дня. 3. Ты же без него как-то раньше жила 21 год. Да ты просто так никогда не любила. Рядом с ним я порхаю. Еще раз решишь что-то такое сказать, отходи подальше. А то меня вырвет на лицо твоего Илюшеньки. Че там? Так стеснялась. Тут не укладывай, ладно? Соня, это глупо. Ну, не надо к нему ехать. Можно просто написать. Что мне ему написать? Почему ты мне не сказал, что ты будешь петь со своей бывшей и 3 милых смайлика? Тебе нельзя ехать в таком состоянии, хоть он и придурок. Да я в нормальном состоянии. Заметно. Не, ну это просто жесть. Нет, ну стоило его треку залететь на радио, и все. Его пишет бывшая, и... Да он бежит к ней петь. А между прочим, это песня на мои стихи. Сонь, давай вон к твоей Библии обратимся. Смотри, тут написано. Никакого контроля, полное доверие, никакой тупой ревности. Вот не надо меня тыкать моими же правилами. Ну хорошо, ты к нему приедешь, что ты ему скажешь? Сюрприз! Прощать, если не смотреть в глаза, все, что
не могу ответить тебе на этот вопрос. Это должно быть стечение обстоятельств. А что мы спину прохрустили? Ну давай, аккуратно. Привет. Ты что здесь делаешь? Сюрприз. Ребят, я дико извиняюсь, вы про меня не забыли. Какой сюрприз? Соня, очень приятно. Девушка Ильи. Катя. Не знала, что у тебя есть девушка. Ты не спрашивал ее, не говорил? А мы с тобой где-то виделись, у тебя лицо такое знакомое. Я супер Буся, супер Джуси, супер Буся. Джуси Буся, Джуси Буся. Нет, мы просто похожи. Мы на минуту. Пожалуйста. Давай сразу на все вопросы отвечу, и мы пойдем дальше, ладно? Да, она моя бывшая. Да, мы будем вместе петь дуэтом. Нет, я не охренел. Да, мне это действительно нужно, потому что мы обмениваемся аудиторией. И нет, у нас нет никаких личных отношений, только работа. Я на все вопросы ответил. Вроде да. Да, хорошо, тогда я теперь спрошу. Полное доверие, никакого контроля и никакой тупой ревности. Какое из этих трех правил ты сейчас не нарушила? Никакое. Я так и думала про ваш дуэт. Да что это тогда за сюрприз? Я приехала участвовать в кастинге. Вот такой сюрприз. Подожди, подожди. Что это за бред? Ты не певица. Почему? Я с детства в музыкалку ходила и мечтала петь. И на работе я пою, когда никто не видит. И у меня клип есть. А, ну да, ты же у нас знаменитость. Ну, хватит, ну, ты просто не можешь признать, что приехала сюда из-за ревности. Да? Ну, да. Запишите меня на кастинг. Не могу. Чего вы тут тогда сидите? Музыку пишу. Девушка, регистрация здесь. Уже заканчиваем запись. Нужен ваш паспорт и минус. Минус? Когда вы поете, на фоне обычно играет музыка. Я знаю, что такое минус. Я просто забыла флешку в чемодане. Я вот за ней схожу и к кастингу принесу. Хорошо, кастинг через 3 часа здесь. 3 часа? Ваш паспорт, пожалуйста. Вообще, выглядит так, как будто у тебя нет минуса. Я просто забыла его в чемодане. Вот и все. Чемодан. Ну ладно. Я пойду репетировать. Увидимся. Качественный минус от 100 тысяч рублей. А за 7200 можно чуть менее качественный? Можно вступление отдать. Поняла. Тут 7200. Еще 60. Вот еще. Так нормально? Достаточно? А кроссовки новые? Почти. И неделя всего, но я очень аккуратно ношу. Ну какой текст минус кидать будем, коллега? Можно? Ну что? Ладно, пошли. Придумаем что-нибудь. Бесплатно? Какой бесплатно? Кофе мне купишь. Тут за 7200 вроде можно раф намутить. Мы тебе тут быстренько все спокойно. Так, нормально, удобно? Громкость. Мой драйв без тебя я хриплю полустухшей колонкой. Раздрайв в моих мыслях, и кажется, это мой плинтус. Дай мне шанс все исправить и не обнулиться. Тихо так тикают стрелки предателей, смотрят без жалости. Им наплевать.
Верун, ты просто сейчас не поверишь, что происходит. Я успела прямо здесь, на Тавриде, записать фонограмму на мои стихи и тоже буду участвовать в кастинге. Я, конечно, нервничаю немножко, но меня уже ничего не остановит. Эй, Ультрафлай! Простите, я тут хотела посидеть подальше от всех. Да, я тоже хотела. А вы не переживайте, я тут тихонечко посижу, вы меня даже не заметите. Ты это что, из-за своего видео? А вы тоже видели? Ну, иногда внимание может быть испытанием. О, да. Участвуешь в кастинге? Хотела, но передумала. Наверное, домой поеду. У всех артистов в жизни был когда-то зашквар. И если бы все запаривались и не шли вперед, то никто не стал бы знаменитым. Так как у вас Пикачу? Что, прости? Ничего, ничего. Тебе нужно выступить на этом кастинге. Поняла? Простите, пожалуйста, я опоздала, но теперь я готова. Точно? Итак, мы прошли в шоу «Залетай в тренды». Впереди две самые крутые недели в Москве. Да. Точно. Готово. 2-0-1-8. Сами Суперфлай. Пока ты лайкаешь из чартов Суперпусси, не замечая, кто тут рели Суперджуси. Соня Ультрафлай, number one, все в курсе. Я Суперпусси, Суперджуси, Супербуся. Джуси Буся, Джуси Буся, Джуси Буся, Джуси Буся. Мой цвет настроения плюшевый, мои кроссы не мокрые, они высушены. Рин, бой, ты видел мой прикол? Я летаю словно бабочка и жалю как укол. Джуси Буся, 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 Джуси Буся.